Я волшебник, дед всевет, мне в обед всего 100 лет. Сказку начинаю, в гости приглашаю. К тем, кто сделал все дела, сказка в гости пришла. Рукавичка. Русская сказка. Шел дед лесом, а за ним бежала собачка. Шел дед, шел, да и обронил рукавичку. Вот бежала мышка, влезла в эту рукавичку и говорит: «Тут я буду жить!» А в это время лягушка прыг-прыг спрашивает: «Кто в рукавичке живет?» «Мышка-поскребушка, а ты кто?» «А я лягушка-попрыгушка, пусти и меня, иди!» Вот их уже двое. Бежит зайчик, подбежал к рукавичке, спрашивает: «Кто-кто в рукавичке живет?» «Мышка-поскребушка, лягушка-попрыгушка, а ты кто?» «А я зайчик-побегайчик, пустите и меня, иди!» Вот их уже трое. Бежит лисичка. «Кто-кто в рукавичке живет?» «Мышка-поскребушка, лягушка-попрыгушка, да зайчик-побегайчик, а ты кто?» «А я лисичка-сестричка, пустите и меня!» Вот их уже четверо сидит. Глядь, бежит волчок и тоже к рукавичке, да и спрашивает: «Кто-кто в рукавичке живет?» «Мышка-поскребушка, лягушка-попрыгушка, зайчик-побегайчик, да лисичка-сестричка, а ты кто?» «А я волчок, серый бочок, пустите и меня!» «Ну иди!» Влез и этот. Уже стало их пятеро. Откуда ни возьмись, бредет кабан. «Хрю-хрю-хрю, кто в рукавичке живет?» «Мышка-поскребушка, лягушка-попрыгушка, зайчик-побегайчик, лисичка-сестричка, да волчок, серый бочок, а ты кто?» «А я кабан-клыкан, пустите и меня!» «Вот беда, всем в рукавичку охота!» «Тебе не влезть!» «Как-нибудь влезу, пустите!» «Ну что ж с тобой поделаешь, лезь!» Влез и этот. Уже их шестеро. И так им тесно, что не повернуться. А тут затрещали сучья. Вылезает медведь и тоже к рукавичке подходит, ревет: «Кто-кто в рукавичке живет?» «Мышка-поскребушка, лягушка-попрыгушка, зайчик-побегайчик, лисичка-сестричка, волчок-серый бочок, да кабан-клыкан, а ты кто?» «Гу-гу-гу, вас тут многовато, а я медведюшка-батюшка, пустите и меня!» «Как же мы тебя пустим, ведь и так тесно!» «Да как-нибудь!» «Ну уж иди, только с краешку!» Влез и этот. Семеро стало, да так тесно, что рукавичка того и гляди разорвется. А тем временем дед хватился, нету рукавички. Он тогда вернулся искать ее. А собачка вперед побежала. Бежала-бежала, смотрит, лежит рукавичка и пошевеливается. Собачка тогда гав-гав-гав. Звери испугались, из рукавички вырвались, да в рассыпную по лесу. А дед пришел и забрал рукавичку. Вот и сказочке конец. А кто слушал, молодец.